Всем привет! Меня зовут Марина. И как вы помните, мое первое видео называлось «Гроза». Я видела, что вы поставили мне палец вверх. Я хочу это поправить. Простите, тогда была очень сильная гроза, мы находились в школе, и я бесконечно боялась. Вот поэтому простите, что эти грозовые новости были очень короткие. Я извиняюсь, простите. Когда я пойду снова в школу и в грозу снова сниму. Обещаю. Только ставьте, пожалуйста, пальцы вверх. Вы сейчас должны мне поддержать. У меня сейчас стресс. Я не могу выносить этого. У меня телефон разбился, и поэтому у меня плохо печать пишет. Вот поэтому я так сильно и нервничаю. Пожалуйста, поддержите меня пальчиками вверх. Мне сейчас это очень нужно.